Всем привет, дорогие друзья, с вами снова Лейн. Добро пожаловать на новое видео, посвященное выживанию в Майнкрафт Хардкоре. Если вам интересно это видео, то сразу подпишитесь, поставьте лайк. А мы начинаем. Сегодня в этом видео мы убьем дракона, это будет очень интересное зрелище. Также построим большущую ферму различных культур. Построим огромные домики, да, их будет целых 2 штуки. Залутаем просто тонну крутых зачарованных алмазных вещей. А так, не забывай досмотреть видео до самого конца и написать в комментариях, ждешь ли ты вторую часть. А вот и первый день, мы заспавнились. Первым делом, понятное дело, нужно сразу же добыть дерево. Крафтим палочки и верстачок. А также не забываем скрафтить себе первую деревянную кирку и первый деревянный топорик. Добываем камень. И крафтим первую нашу с вами каменную кирку. Камня нам понадобится много, для того, чтобы сделать себе сразу же несколько инструментов, а также несколько печек для пережарки руды. А также я встретил первого своего эндермена. Конечно, его нужно было сразу же убить, потому что убить дракона в этом ролике нам обязательно предстоит, а жемчуги нам будут нужны. И продолжаем добывать остальные ресурсики, а именно уголь и железо. Также медь скопнул. Пригодится в будущем. Дальше немножко решил спуститься вниз по пещере, но мне встретился эндермен. Его я, конечно же, убил. Добываем еще железо, крафтим печку, а также пережариваем весь металл в слитке. Делаем первую железную кирку, а также каменный меч. Когда выбрался наружу, понял, что у меня просто нет еды. Хорошо бы поубивать овечек. Из полученной шерсти скрафтил себе кровать, поставил печку и поставил пережариваться еду. А на остаток дня выбивал себе семена для того, чтобы сделать небольшую ферму. И лег спать. Утро меня ждало супер насыщенно. Я сделал мотыгу и принялся сооружать новый огород. Для того, чтобы выращивать различные культуры и для того, чтобы у меня всегда было что покушать. Следующей моей глобальной целью было найти какую-нибудь деревушку. Для того, чтобы я мог там закрыть жителей и в будущем использовать их в своих целях. Сразу же заранее подобывал себе немного песка, чтобы были окна в будущем моем домике. Да, дом будет огромный. И продолжил свое путешествие по саванне. Вот и долгожданная деревня, в которой я сразу же начал собирать сено и загонять жителей в домики. Кстати, нашел дом библиотекаря, в котором собрал кучу книжек. И продолжил облутывать просто деревню. Заключенный, стоять! Кстати, только гляньте, в кузнице было целых 3 обсидиана. Перед тем, как убираться с этой деревни, я решил долутать ее до самого конца и закрыть абсолютно всех жителей. А пока я это говорю, на заднем фоне мой кот дерет пакет. А если вам интересно, как я монтирую свои ролики или задаю вам какие-то вопросы и пообщаться со мной, вы всегда можете перейти в мой телеграм-канал. Ссылка в описании. А пока я занимался болтовней, по возвращению домой сразу же начал делать ферму. Засадил морковку, немножко ее расширил, добавил водички. В общем, сделал все, чтобы моя ферма начала приносить плоды. Встретил очередного эндермена и убил его. Затем, благодаря добытым ресурсам, решил обновить свой, так сказать, арсенал. Сделал нормальные топоры, сделал нормальные кирки, лопаты, мечи. В общем, все, что мне пригодится. И засадил оставшуюся картошку на грядке. Кстати, перед тем, как я все это делал, я забыл самым главным. Это посадить тростник. Не забывайте, у меня будет целых 3 стола зачарования. Это 2 в каждом доме и 1 будет на ферме опыта в Энде. Поэтому мне нужно много тростника. А затем я отправился рубить кучу дерева. Вы спросите, конечно, зачем, Андрей, тебе столько его, но на самом деле все очень просто. Дом будет очень большой, и на него будет просто нужно тонну ресурсов. Я вернулся домой и решил отправляться в пещеру, потому что хотел найти нормальное количество железа, алмазов и, конечно же, накопать обсидиана для портала в ад. И, конечно же, все шло хорошо до одного маленького момента, когда на меня напали пару скелетов и зомби. После этого начался реальный трэш, когда я уже спустился на нормальную глубину, и мне начали встречаться просто тонны зомби, но еще алмазов.
Как только вернулся домой, вы не представляете, чем я занялся. Я опять начал делать огород. Я, конечно, не знаю, что за видос у меня получается. Тупо какая-то веселая ферма, блин, онлайн, я не знаю. Но я хотел сделать ее полноценной. Я хотел сделать так, чтобы я мог спокойно в будущем развивать кучу животных, размножать их и сам питаться этой фермой безостановочно. Чтобы не приходилось охотиться и бегать по миру. Поэтому я начал ее расширять. Также сразу же решил сделать небольшую ферму ели, для того, чтобы можно было строить дом и далеко за ней не бегать. Потом я вспомнил, что когда ходил по шахтам, просто забыл добыть обсидиана, пришлось спуститься вниз и подобывать его. Когда вернулся домой, скрафтил из золота себе золотые поножи, для того, чтобы в аду меня не трогали пигли. Затем скрафтил себе стол зачарования из добытых ресурсов, в виде алмазов и обсидиана, и просто зачаровал себе инструменты и броню на самые лайтовые левела. Сколько помню себя, в Майнкрафте всегда я это делаю, потому что эта чарка меня спасает. А теперь поход по аду. Доброе утро. А у нас опять рубка деревьев. Также вспомнил, что для строительства дома мне понадобится еще очень много камня, поэтому welcome. Как только вернулся домой, сразу же занялся ландшафтом и добычей земли. И сейчас я думаю, что каждый из вас увидел то, что в левом углу экрана уже есть дом. Да, каждый подумал, что я уже сделал это в креативе или, там, не знаю, придумал какие-то читерские способы построить этот домик, но нет. Просто я строил дом, и у меня не записался реплей. Ну, вернее, он записался, но крашнулся. Вот доказательство. Я писал в Дискорде своим знакомым, типа, что случилось там, просто реплей выдал базу. Ну, а теперь, когда каждый из вас уже написал в комментариях о том, что я это сделал в креативе, где каждый из вас написал в комментариях о том, что я плохой обманщик и все в этом духе, теперь вы меня уже ненавидите, и я просто могу переехать в новый дом. Да. Эх, жалко. Ну, как говорится, живем с тем, что есть. Следующей моей главной задачей было обустроить свое рабочее место, а именно поставить склад, поставить печки и все распланировать, чтобы здесь я мог проводить 90% своего времени в полном комфорте. Как я думаю, каждый из вас уже знает, то что я обожаю делать интерьеры. Я по образованию дизайнер. Ненавижу экстерьеры, но обожаю интерьеры. Поэтому тут я начал по полной отрываться. Сразу же решил сделать себе главную комнатку. И прямо сейчас в моем телеграме, который я уже рекламировал в этом видеоролике, я думаю, вы помните, будет опрос. Опрос о том, в каком доме мне жить. Потому что в этом ролике я построю еще один дом, но там уже будет все хорошо с реплеем. Поэтому вот так он у меня получился. Я думаю, что он вам понравился. Ну, как сказать, комнатка первая, да? И я начал просто украшать дом, переносить вещи, сортировать вещи. И затем отправился строить второй дом. И, конечно же, да, постройка дома, ведь я не мог оставить вас без нее. И я решил построить просто еще один дом. Конечно, в будущем он мне пригодится, но на данный момент я не знаю, что там располагать. По планировке дома мне он намного больше нравится, чем первый, потому что в нем меньше пустых помещений и, так сказать, все прям гармонично выглядит. Плюс снаружи он клево выглядит. Но тогда что располагать? В первом доме, если во втором, допустим, я буду жить, то в первом мне поставить, что ли, портал в ад и чаровальню или как? Или жителей туда завести. Если жителей, так может построить замок. Короче, я не знаю. Но я думаю, что каждый из вас сейчас подумает и предложит мне какую-то идею в комментариях. Или просто напишет в Телеграме.
Правда, мне будет очень приятно и интересно почитать. Обычно я сам придумываю, что мне строить в своих роликах, но тут я доверюсь вам. Потому что если этот ролик соберет большое количество лайков и он вам просто понравится, то я незамедлительно для вас сниму новую часть. 200 дней. И как только этот ролик выйдет, если я увижу лютый фидбэк от вас, я сразу же пойду снимать вторую часть, в которой мы убьем иссушителя, поставим маяки, сделаем огромную ферму животных, сараи, амбары и, конечно же, главное будет какая-то постройка. Либо замок, либо деревня, либо город, я не знаю, предлагайте. А вот что у меня получилось. Но, по-моему, я забыл самое главное. Прохождение игры Майнкрафт. Это же та вещь, которая у деда Кадали уже была сделана ровно 15 раз. Вы прикиньте, я убил дракона 15 раз на запись. А когда-то, совсем недавно, у меня вышел ролик, где я убиваю дракона первый раз. Это просто непостижимо. Но я решил перед тем, как убивать дракона, полностью вынести весь Стронгхолд. Я решил разобрать все библиотеки, которые там были, и залутать абсолютно все сундуки. И вот он, портал в ад. Кстати, этот момент, я знаете, что понимал? Я понимал то, что этот ролик не обойдется одной стодневкой. Этот мир не обойдется одной стодневкой. Это будет огромное путешествие с кучей дней, десятками, сотнями дней выживания на хардкоре. Я буду снимать до того момента, пока не умру. И посмотрим, сколько у нас получится. А сейчас великое сражение с великим драконом, можно так сказать. На самом деле было все очень просто. Смотрим. И вот он, тот самый момент, когда ты убиваешь дракона в железной броне, не имея кучи алмазов, где ты делаешь планы наперед. Ты не хочешь копаться в пещерах, искать алмазы, ты хочешь залутать кучу эндер городов. Но это мы тоже сегодня сделаем, но не кучу, нет. После того, как я собрал кучу уровней, я отправился, забрал яйцо сначала, это ясен перец, без этого как. Я отправился в эндер город. Но когда я там лутался, у меня созрела одна маленькая мысль. А что если оставить это все на следующие ролики? Что если не заканчивать так все просто? И дать вам возможность решить дальнейшую судьбу этого мира. Вы только посмотрите, насколько красивые 2 здания у меня получились. Это всего лишь 2 здания, это всего лишь совсем чуть-чуть. Я хочу большего. Я хочу увидеть от вас максимальную активность. Я хочу увидеть от вас максимальное количество комментариев. И самое главное, я надеюсь, что каждый из вас досмотрел ролик до самого конца, ему понравилось, и он хочет еще. А с вами был Лейн. Спасибо огромное за просмотр. Это был огромный для меня труд. Всем удачи и всем пока.